Покажу узел, самозатяжная обмотка. Берем кусок веревки, завязываем, связываем концы. Можно восьмерочкой. Получается у нас петля. Подтягиваем. Получается петля. Довольно большая. После этого берем вокруг веревки, обматываем 4 раза. 2, 3, 4. Обмотали 4 раза и потом продеваем вот в эту вот петлю. Получается у нас... Сейчас я прижму немножко веревку вот такой вот узелок. То есть практически это обмотана веревка у нас. Чтобы она работала хорошо, правильно, мы должны, естественно, сформировать этот узел, чтобы он плотно лег на веревку. Вот видите, он ложится плотненько-плотненько. Еще плотнее делаем. Вот он. Вот он лег. Все. Он готов. Он легко перемещается вверх-вниз, но если вы дадите нагрузку на вот эту веревку, он двигаться не будет. Он плотно фиксируется на веревке. Если мы потянем, он пойдет. В чем разница с прусиком? Прусик легче двигать. Этот узел обхватывает крепче, немножечко, срабатывает быстро. Но двигать его вручную несколько тяжелее, чем прусик. Узел прусик, могу напомнить. Узел прусик. Этой же самой веревкой делаю. Этой же петлей. Два раза обматываю внутрь. Формирую узел прусик. петелька большая, поэтому его надо немножечко выложить, подтянуть. Вот наш узел прусик. Вот он. Вот наш узел прусик. Он двигается несколько легче, чем обмотка. И плотно хватается. Поэтому альпинисты предпочитают, в принципе, узел прусик, а не самозатяжную обмотку. Еще раз покажу самозатяжную обмотку. Видите, тут я обматывал внутрь, внутрь петли. А там способ другой. Там мы обматываем вокруг веревки. Один раз, второй раз, сейчас еще, чтобы было виднее. Начнем с петелечки. Вот. Один раз. Второй раз. Третий раз. По книжечке, как говорится, положено четыре раза. И пробрасываем в петлю Формируем его. На это тоже некоторое время надо. Получаем узел. Самозатяжная обмотка. Хватает он за веревку очень хорошо. Причем можно не только за веревку. Он и хватит за что угодно. Очень хорошо. Кстати, прусик тоже. Вот так. Два узла вам. А это прусик. А это самозатяжная обмотка. Спасибо.